Сегодня наконец-то добрался до изготовления подиума зоны камина у себя на даче. В помощь мне БУ керамогранит 60х60, который я взял при демонтаже объекта. В пространство между стеной и керамогранитом я поместил специальные теплоблокирующие панели, чтобы деревянная вагонка стены не нагревалась от жара камина. Сам керамогранит я клею на специальный жаропрочный клей. Сегодня укладываю только пол и первый ряд стены. Второй ряд плиток уложу после того, как высохнет то, что я положил сегодня. Данный подиум я решил сделать со скосом. Это придает и оригинальный вид, и не занимает лишнего пространства.